А вы знали, что храп может быть не просто социальным дискомфортом, но и серьезным клиническим диагнозом, если он осложняется остановками дыхания во сне, такими как апноэ. И очень часто проблемы ночного сна бывают взаимосвязаны с патологией сердца и сосудов. Многие люди годами живут с храпом, страдают от бессонницы, дневной сонливости, снижается качество жизни, и они не считают это проблемой. Но это диагноз, который нужно лечить и вовремя его заподозрить.